На несколько ну, как, как будет, да? Ну три-четыре места протяните. Да, да. да. Очень хорошая больница. Я сам вообще с Константиновки очень люди хорошие, молодцы. И так держат. Молодцы. Это очень нужный институт. И я хотел бы от всего сердца сказать большое человеческое спасибо вам за то, что вы сегодня так вот хорошо потрудились. И я думаю, что перспективы этого института есть очень серьезные Сегодня я не знаю, где будет филиал. Здесь или в Донецке. Потому что за очень короткое время, не за 4 месяца, а даже за месяц, наверное, сложился коллектив, коллектив людей, которые поддержали, которые пошли вместе с нами, которые вот этот месяц трудились день и ночь. Часть приехала из Донецка, часть из Артемовска, часть из Попасного, из Дебальцева, очень много местных жителей. Но все, вот я не знал, что можно коллектив создать за месяц оказывается, видно, военные действия этому способствовали, что он создался за месяц. Перспективы какие? Ну, очень много еще нужно. И аппаратура диагностическая, и научная аппаратура, институт все-таки научно-исследовательской. И надо разрабатывать новые методы лечения. То есть мы сделали, вот немножко ушли вперед по, в плане дистанционного проведения научных исследований. У нас сейчас мы работаем вместе с Харьковским институтом патологии грота и суглобил. Мы работаем вместе с Киевским институтом травматологии и ортопедии. Мы работаем вместе с Ужаротским институтом медицинским. И с кафедрой медицинского университета, которые у нас есть. И сейчас на первом плане у нас стоит это обработка тех, к сожалению, случаев, которые возникают на, на фронте, и разработка, оказывается, это необходимо разрабатывать методы лечения минно-взрывных травм. Потому что хочешь мира, готовься к этому. Мы хотим, чтобы этот регион, куда мы переехали, но достиг такого уровня, чтобы не стыдно было говорить о том, что медуниверситет находится в Краматорске, в Лимане, в Славянске. Часть наших преподавателей поехала в Мариуполь, мы и там организовали филиал чтобы охватить всю Донецкую область, Украинскую Донецкую область, охватить медицинской помощью. Более того, мы сейчас решили вопрос с Министерством здравоохранения, и все выпускники, которые в этом году закончат Донецкий мир университет, останутся здесь работать. И можно я дополню два слова? Благодаря этим всем усилиям на сегодняшний день уже 200 новых рабочих мест создано здесь, в Красном Лимане, и с перспективы, что еще 100 мест рабочих 105. будет создано. Еще 105, 105 будет рабочих да. обязательно. Да, надо, оказали нам гуманитарную помощь. Мы получили вот эти вот кровати, тумбочки, аппаратуру с Германии. Вот. И она и оказывается эта помощь, и будет оказываться на этом. Не останавливаемся. Какая пропускная способность? Значит, на сегодняшний день у нас открыты отделения политравмы, заболевания кости. Значит, на перспективе значит, отделение рассчитано на 60 коек пока. Значит, в перспективе у нас будет открываться отделение, дополнительно еще будет отделение вертебрологии, отделение нейрохирургии детская травматология. Ну и посмотрим, как дальше оно будет Это все перспективы. Это все перспективы. Вот. Раньше было маленькое такое незавидное темное отделение. Сейчас, как вы видите, здесь замечательно. На 35 койк рассчитано наше отделение. Из них 10 неврологических. Сегодня 33 койки заняты. Реанимация вот сидят. Значит, вот и... здесь две палаты у нас э, интенсивной терапии. Одна для неврологических больных, другая для терапевтических. Ну, Обе что Пожалуйста. А, вот Это наша столовая для больных. Мы очень гордимся, честно говоря. Тем, кто могли для наших больных предоставить такие условия, чтобы они чувствовали здесь э, не только больные, но и как бы приблизительно домашние обстановки. Ну, я считаю, нам это удалось. Более наши очень довольны. Нормальный ход, температура от 6. все нормально. Ну, а лежится вам как лечится? Я дома. Коротко, да? Да. Расскажите, как вас тут вот все устраивает, как отношения? Отношения отличные, люди прекрасные, только финансировать плохо. А Вы что Вы сами именно? знаете. Как что именно? Лекарства не за что покупать. Кушать нечего. Что? То есть все свое, да? Ну конечно. Вам кто-то приносит еду, да? Как кто принесет, если никого нет? Ну, а персонал? Отличный персонал. Прекрасный, внимательный. Все ухаживают. Ну тут за персонал и говорить нечего. Таких людей, как у нас, их нет, наверное, нигде. городскую амбулаторию центра, которая обслуживает 9 тысяч населения в составе три семейных врача и два педиатра работают. специализированные для деток. Вот, которых детки получают психологическую, педагогическую, социальную реабилитацию. Вот. Пожалуйста, это комната. Спортзал и да, Там еще будет одна. Проходите, пожалуйста. Которые детки лечебную гимнастику проходят, физкультуру. Вот. Это наши, это наши воспитанники. Вот у нас есть той Воспитанник такой. Да, что хочется сказать? На нашего А тебя тогда, давай, А это, это ж, не, члены? Да, а это члены, это наш меценат и Инна Юрьевна, которая нам помогает, которая переселенка, но неравнодушна к нашим детям, она нам очень помогла. Это Надежда Викторовна, которая тоже помогает, чем Трое может. Года. И мы из Донецка, приехала с семьей, трое деток у меня, муж у меня в АТО. И вот сейчас здесь в батальоне, организовал свой батальон, правый сектор от правого сектора. Здесь Красного Лимана, здесь из Красного Лимана, из Савдеевки, из Донецка в этом батальоне. Мы тоже им помогаем, как волонтеры. Ну, как бы долго думали, как помочь солдатам, вот все в окопах воюют, а мы, женщины, переживаем только за них. И мы вот решили в общественной организации открыть свой волонтерский центр. Все, до свидания. Спасибо за все.